Юлія Коваль, це майстер перукара Вищого професійного училища сфери послуг. Доброго вам ранку. Говоримо про волосся. Юлічка, зараз навіть поясню, чому ну, я ж жінка. От була зима. Значить, зима це що? Холодно, вітер мокро, часто, сніжно. Більше того, це теплий одяг і волосся. Ну часто да не натуральний теплий одяг. Волосся електролизується потім ще от роздвоюються там от кінчики. більше того, шапки, які я просто ненавиджу, і тому все оце. Це масніє, пітніє, ну жах якийсь, а потім весна. І волосся має бути дуже красивим. А як цього досягти? Що потрібно робити для того, аби перед весною на початку весни мати розкішну шевелюру? Да, Говорять, красота жінки – це волос Тому поэтому обов'язково обязательно як женщинам, так і мужчинам ухажувати за волосами. жінки обычно очень любят свои волосы, ухаживают за ними, красят в разные цвета и обязательно уделяют им огромное внимание для этого. Что помогает женщинам поддержать волосы в нормальном состоянии? Это индивидуальный выбор косметических средств. Это шампуни, бальзамы, лосьоны, спреи всевозможные. Удачно надо выбрать шампунь прежде всего, потому что чистота – залог здоровья наших угу. волос. И нам необходимо выбирать шампуни по типу волос, по их состоянию. Допустим, для окрашенных волос одни шампуни, для вьющихся волос другие шампуни. Сейчас химическая промышленность очень хорошо развита. Поэтому, заходя в магазин, обращайте внимание на эти нюансы. Как часто нужно менять шампунь? бывает такая, что бы то шампунь тебе подходит, и ты там месяц-два ним користуешься, а потом видишь, что эффект, по первых зник, а по Подругая, может, она хуже стала. Вообще нельзя опираться на советы кого-то. Индивидуальный подход обязателен. Если подружка пользуется данным шампунем, тебе может он не подойти. Хорошо, что сейчас есть маленькие емкости. Берешь шампунь по типу волос, по структуре волос и по степени поврежденности. Правильно вы сказали, что весной обычно мы снимаем головные уборы, начинаем пользоваться утюжками, электрическими щипцами. А это все вредит. Поэтому когда выбираем шампунь, обращаем на это внимание. И менять шампунь необходимо. Ну, допустим, вы взяли свой любимый шампунь, шампунь который очень вам нравится. Ну, месяца 3, 4 можно поменять, но ни в коем случае не брать шампунь по рекомендациям кого-то. Только специалистов. У каждого ну, есть человека парикар, есть да? свой парикмахер, это ваше доверенное лицо. Если вы сомневаетесь, обратитесь к своему парикмахеру, и он вам посоветует. Через 3-4 месяца нужно поменять, но же, может, это может быть другая торговая марка, Конечно. это может быть что-то другое за складом, но, но, опять же, опять же, но по типу волос обязательно. Потому что вот это литровые... Бутылки для всех типов волос я не рекомендую. А что работает, короче, вот продают же шлитровые вот эти пляшки, действительно, и написано профессиена косметика, профессиенница, профессиональные, они действительно профессиональные, но они реализуются через салоны красоты. Те, что в магазинах, то, ну, если вы сомневаетесь в своем выборе, обратитесь к своему мастеру, и он вам никогда плохого не посоветует. Мастера парикмахера, это же доверенное лицо кожне ж. Я просто хочу дізнатися у ті от величезні які в магазинах, в магазинах жіночої косметики, ну, да, есть, есть такие, можна да, там знайти можна, можна найти професіональну косметику. Э, кстати, що стосується професіональної косметики, це та косметика, яка действительно орієнтувати на улучшення. Потому что мастера заинтересованы правильно подобрать шампунь, чтобы клиент обращался к нему, говорил спасибо за то, что вы ему порекомендовали. Угу. Плюс ко всему весна. Э, необходимо не, не только мыть, но и ухаживать за волосами, правильно вы сказали. Э, можно использовать как. Э, уже изготовленные на предприятиях угу. средства, там бальзамы, кондиционеры, маски всевозможные, но также использовать народные средства. Потому что открыв холодильник или шкафчик, можно найти много вещей, которые помогут женщине сделать волосы блестящими, шелковистыми и предотвратить выпадание волос. Просто э, все мы очень любим сладенькое, мы любим мед. Но забываем о том, что целебные свойства меда и для волос тоже, не только вовнутрь, но и сверху. То есть, если у вас, допустим, выпадают волосы и вы не склонны к аллергическим реакциям на мед, можно втирать мед в корни волос. Просто взятый мед и взять мед, растворить на паровой банке, чтобы он был жиденький. Угу. И если у вас не воспаленная кожа головы, не вы страдаете аллергическими реакциями, берете мочками, пальчиком, по проборчикам, аккуратненько наносите мед, втираете в кожу головы, но на чистого вымытые волосы вы помыли вы уже помыли волосы подсушили их они не сильно сухие такие влажные нанесли мед надели полиэтиленовый колпачок или шапочку или пакетик полотенечко сделали да сделали себе масочку на лицо масочка масочка на лицо это отдельная тема разговора сделали маску на коже головы ну, минут 15-20 ополоснули волосы любимым кондиционером или ополаскивателем. Просто и водой можно? Просто водой, но мед он может сделать волосы более жесткими. Угу. Несмотря на то, что он питает, он и укрепляет. Он э, склеивает чешуйки волос. Угу. И получается, волосы тогда утяжеляются. Трудно будет их вычесывать. Можно заменить любой кондиционер, любую маску элементарно раствором уксуса. 9% раствора это все хозяйки имеют uh -huh. у себя в шкафчике: литр кипяченой водички. Столова ложка 9 раствора процентного В уксуса, тепленьку водічку на ліліуксус, Волосся після того буде сяяти. Волосся буде шилковістими. Рецепт наших бабушек, прабабушек. це настільки простой і удобний рецепт. Чоловіка мед можна втирати, бо Віктор сидить, а я вже бачу, що в нього ще трішки ну, як, почне волосся. Якщо випадати. У, у чоловіка так, жирне волосся, то краще не зберегти. У мене є, є стрес один дуже великий на роботі, в мене співведуча є одна, от і в мене великий стрес, і в мене випадає волосся. В тебе масне волосся, тобі не можна. масне волосся випадає рівна співвідуча, не треба таких лисіюче, випадаюче волосся. Мені цікаво. от Взагалі в чоловіки чоловікам є якісь особливі методи догляду, чи все одне і те ж саме? А взагалі вони бідненькі, бо в них навіть шампунь просто написано що шампунь для чоловіків. І якщо пощастить, шампунь проти лупи. Все зараз я на цьому остановлюсь немножечко. По поводу шампунь для чоловіків. Чим атлім ямужна руса чим відрізняється шампунь для от шампуня для женщин, знаете чем? чем? запахом. Запахом. Единственная еще какая проблема у мужчин немножечко, вообще мужчины это совершенно другие жители Существу, планеты, так? да, они отличаются от нас многими угу. вещами, в том числе и кислотно-щелочным балансом, такое громкое слово, на коже головы. Поэтому технологии разрабатывают специальные шампуни для наших любимых мужчин, угу. и чтобы они радовали нас своими прическами то тоже. То не можно мыться с женским шампунем? Можно, но если вы гламурный человек и будете пахнуть фиалками, то можно. проблема только в запаху, по а так за типом волосся можно подобрать человеку с женской сетью. Вот проблема... Для, против перхоти, вы сказали, mm -hmm. э, многие бегут за Head and Shoulders, ом. я не антирекламу делаю, но я советую очень простые средства. Дегтярный шампунь. Да, первое. Второе, есть сульсеновый шампунь, mm -hmm. продается в аптеке. Сульциновая паста, сульциновый шампунь – это то, что не стоит дорого, но очень эффективное. Поэтому это очень хорошо использовать. Потому что ведь и больше там То Шампунь просто будет. Я иногда забивать. шучу со своими учениками, говорю о том, что шампунь Head and Shoulders – это не шампунь против перхоти, это шампунь для перхоти. То есть uh -hmm. эффект привыкания. Ну, перхоть да, – это грибок. А мы, когда пользуемся Head and Shoulders, мы поддерживаем. Ну, будь каким-то меньшим шампунем, протилупина, скажем да, так, да? Да, да. Ну, лучше обращаться к медикам, к трихологам, люди, которые конкретно занимаются данными вопросами. И таким образом мы можем поддержать свои волосы в здоровом состоянии. Вот я хотела немножечко еще один маленький рецепт всем посоветовать. Я удивлена была, когда я с ним познакомилась, с этим рецептом. Мы знаем, что волосы можно мыть, если нет шампуня, яичным желтком. Не белком, желтком. Но маску мы можем делать белком. Угу. То, то есть там помылы, да. а там... Да, э да вот микрофон. делаем мы вкусное безе для своего любимого мужчины. Угу. Остался у нас белок, что с ним делать? Мы моем голову. И взбиваем вот эти два белка, оставшиеся в крепкую пену. Потом наносим на чисто вымытые волосы, сухие волосы. Даем э, этой пене высохнуть и ополаскиваем любимым шампунем. Смываем и ополаскиваем. Все. И это питательная масочка, такая не, не, недорогая пока что. И... И элементарно для каждой женщины это использовать, а вот для секущихся концов, вот вы правильно mm -hmm. сказали, весной мы обращаем внимание, нам предлагают шампуни, помыл этим шампунем, но конечно это помогает, потому что, если они уже посеклись, надо уже стричься, обращаться да. к парикмахерам, и средства, которые мы советуем, это как дополнительное. Процедура. А надо подстригаться. А вот. Но ну, вы не склеиваются а, просто назад. это, это миф, это угу. рекламный трюк, это просто э, желание тех Продати людей, даже. которые изготавливают данную продукцию, свою продукцию сбыть на рынке угу. нашим. Просто угу. и мы что покупали. А вот опять же, волшебный мед. Втирать смесь меда, 2 столовые ложки одна столовая ложка яблочного уксуса, я говорила про уксус да, столовый, да. и плюс одна столовая ложка или миндального, или оливкового масла. Это все, опять же, перемешать. Две столовые ложки меда, столовая ложка уксуса яблочного. яблочного, и столовая ложка любого масла, ну, можно не рафинированного, но ну, нет у вас миндального. Возьмите оливковое или растительное масло, не рафинированное, и Ви нанесете на кончики волос, помоють і волоси дуже будуть якісь довго тримати. Ну мінут 15-20 на, ну, на чисто вимите волосся. Дякую за те, що завітали. Дякую. дякую за весняні рецепти догляду за волосся. усього найкращого переходимо до чергової інформації. Пропонуємо подорожу.